Всем привет! Сегодня я вам расскажу о том, как нужно избавиться от внезапно возникшегося кашля. Например, если вы едете в каком-нибудь транспорте и вдруг для этого берете и используете вот такую мятную конфетку. Она не сильно мятная, но она сразу успокоит кашель, и аллергический этот кашель прекратится. Можно давать детям и можно давать взрослым. Чуть-чуть пососете ее и можно выплюнуть, удалить. Если взрослый, то можно вот такую с плюсиком. Она с эвкалиптом. И она сразу устраняет кашель. Кашель прекращается моментально. Ну, хотя бы на 2-3 минутки подержите, потом выплюньте. Все. Всем пока. Будьте здоровы. Кашель действительно проходит.